Друзья, я рад всех приветствовать на канале Хлебопашец в своем новом доме. И сегодня у нас будет обзор печи, обзор новой печи, вот этой вот. Одним из самых популярных видео на моем канале был обзор печи армейской буржуйки ПОВ-57 чугунной. Многие до сих пор ими пользуются в разных целях. Вот, у меня богатый опыт ее эксплуатации. Я сыт ей по горло. Поэтому я обещал завести новую печь и обещал вам про нее рассказать. В итоге сперва мне пришлось построить новый дом. Та печь осталась в том доме. Вот, и здесь я вот такую печь-камин установил. Они называются по-разному, там, ангара, как только не называются. Как еще-то. Название этой я даже не буду озвучивать, но в этом нет смысла. Вот такая форма, видите, как бы тут про все принципы тоже сейчас расскажу. Это так называемая печь-камин. Печь, по-моему, она считается печью длительного горения, и таковой она является. Потому что, в общем, на практике даже не полная закладка в ней, но тут все регулируется. Если вам нужно включить режим тления, вот это, то есть, ну, грубо говоря, лечь спать, то есть заложить и лечь спать, то она и 8, и 12 часов проработает, а может быть и 24. То есть из чего она состоит? Вот она, собственно, печь. Это не ее основной корпус, то есть она сверху вот еще обшита металлом. Тут вот есть такие конвекционные прорези, откуда вот идет конвекция воздуха. То есть она забирает воздух снизу, подсасывает вот именно отсюда. Здесь есть отдел для хранения дров, там просушки их. Вот, и она забирает воздух снизу и вот эту вот конвекцию осуществляет, пропускает вверх. Есть зольный ящик внизу. Вот он. Даже на нем есть регулировка тоже воздуха, поступления воздуха. Да, есть минус, короче, в зольный ящик зола у меня, по крайней мере, не попадает. Не знаю почему, ну ладно, как бы выгребаю прямо из топки. Топка просторная. Вот такие вот совочки у меня есть кованые. Вот, выгребаю совочком, ведро золы спокойно выгребается, идет на удобрение грядок. Ну, у меня грядок еще нет, на удобрение хвойных посадок. Да, хвойные посадки вдоль забора. Кто канал смотрит, кстати, подписывайтесь на канал, на ютубе, на телеграм, Хлебопашец обязательно. После зольника у нас идет основное, как бы, основная топочная камера. Топка изнутри отделана шамотным кирпичом, обшита. Это не совсем шамотный кирпич, это какие-то плиточки, то есть они тоньше, чем кирпич. Вот. И там есть, ну, такие зазубрины специальные, куда их вставляешь. И, ну, замысел производителя в том, что шамотный кирпич защищает металл от сгорания, защищает топку. Вот. Продлевает срок службы печи. Надеюсь, так оно и есть. Выше там, над топочной камерой, есть отбойник. Отбойник пламени. Вот он металлический, он на себя самый жар принимает. Я думаю, что вот он, собственно, самое уязвимое место. Не знаю, сколько он прослужит. Вот. Хотелось бы, конечно, чтобы его сделали, ну, максимально толстым, а он еще и, как бы, если тут металл такой толстый, то там он прям довольно тонкий. Вот. Как бы там рассчитано, никто не полезет проверять. Вот. Печь. Но я бы рекомендовал брать, чем больше мощности, тем лучше. Я не помню, какая здесь мощность, но, как правило, возьмете каждую модель, она будет разделяться там столько-то там киловатт, столько-то киловатт. Вот, и, соответственно, на объем помещения там
разные. Учитывая, что эту печь можно регулировать, то есть в отличие от вот ПОВ 57 той же самой, который подсос воздуха невозможно ограничить, она все время берет в себя воздух, соответственно, все время горит. То есть здесь все довольно герметично. То есть здесь какие-то канатики вот уплотнительные, несгораемые, которые уплотняют дверцу. Вот, туда воздух вообще не попадает. То есть прям когда ты вот здесь вот это вот есть регулировка, еще одна. То есть есть на назольном ящике такая, и есть вот здесь вот. То есть можно регулировать, можно. Вот если полностью так задушишь, даже видно, что языки пламени так медленно начинают ходить. Вот, то есть прям воздуха не хватает в печи. Ну, конечно, надо все равно соблюдать технологию топки. То есть, если вам нужно обогреть помещение, это отопительная печь, то вы закидываете дрова, открываете все, подсосы воздуха. И надо сгореть сначала дровам, прогореть. Вот. После этого, когда до углей догорели, вы все подзакрываете. И все, и она тлеет, тлеет, тлеет очень долго, очень медленно. Вот, если бывали ли такие ситуации, что как бы из экономии дров, вот я хотел, все, закинул дрова, а допустим надо куда-то уйти, а дом чтобы протапливался. Вот, закинул дрова, под закрыл, конечно, не наглухо закрыл, а под закрыл, все равно начинает вот какой-то вот этот конденсат, деготь вот этот стекать. То есть надо, чтобы дымоход прогрелся, протопился, чтобы там весь этот конденсат просушило. Вот, чтобы дрова прогорели. Опять же, если вы все захлопнете, дымок будет. Вот у меня, в частности, он из-под трубы начинает чуть выходить. Ну, дым, понятно, найдет, то есть какое давление там в печи, все нагрето, да, а тут вы все закрыли, конечно, дымок где-то начнет просачиваться. Но это прям если вы вообще все закрыли. Если чуть-чуть открыть, у меня там задвижка дымохода. Про дымоход, может быть, сниму отдельное видео, если будет интересно. По крайней мере, что дальше там. Давайте вам поближе покажу. То есть труба как бы не от нее изначально. 150 диаметр выхода. Я заказал трубу. Я вот не люблю вот эти нержавейку миллиметровую, а зачастую она и 0,5 мм, и 0,7. Я ей как бы не особо доверяю. Вот, может быть, напрасно. Но вот, заказал такую трубу, поставил задвижку, потом сузил дымоход до 130. Ну и все, и пошел у меня дальше. Вот, то есть вот здесь весь замысел дымоходный вы можете видеть. Что касается как бы печи, понятно, что это, то есть крышка, она накладная, то есть она не непосредственно крышка топки, но вот здесь, прям самое горячее место, то есть сюда можно ставить какой-нибудь чайничек, вот, не керамический, как я, а металлический. Даже если печь растоплена, то даже можно его как бы спокойно кипятить там. Ну, а если печь находится в режиме тления, длительного горения, то просто, по крайней мере, тоже поддерживать приятный, комфортный температуру чаек. Дверца. Ручки, кстати, нагреваются. Ну, если хорошо топить, то надо брать в перчатки в какой-то. Конечно, стекло вот это вот декоративное я считал уязвимостью. Вот, и нафиг оно нужно. Когда я вообще присматривался к печам, я искал... Ух, как свечка, зашкварчала. Какой-то негатив тут, господа, у нас. Какой-то негатив пошел. Искал я, чтобы дверца была нормальная, без стекла. Но сейчас все делают со стеклом, Смотрел, искал, чтобы наиболее был механизм крепления стекла достойным. Потому что бывает, что просто он там болтается, фиг пойми, того и гляди, выпадет просто. Где-то даже не уплотнено этим шнуром. Вот. Ну ладно, вроде вот здесь все четко сделано. Даже уже не помню, как там крепится это стекло. Но рекомендую обращать на это внимание. В принципе, вы посмотрите, потрогаете и поймете. Что касается стекла. Оно сейчас у меня закопчено. Почему оно закопчено? Потому что я печь в экономичном режиме использую.
Вот. Если ее хорошенько кочегарить, то сразу этот налет сгорает, стекло очищается. Когда только вы задвижки закрыли, у меня тут задвижек, видите, раз, два, три, вот, задвижки прикрыли, начинает коптиться, начинает покрываться сажей. Вот. Никуда от этого не деться, мыть ничего не надо, блин, дело неблагодарное, один раз вы закроете и все, как бы, это печь, печь есть печь. Кстати, что еще касается стекла, через него хорошо греет. То есть вот предметы, ну вот жар от стекла, он прям гораздо дальше, чем от печи распространяется. Если какой-то предмет стоит, там стул, он даже может подуглиться вот так. То есть он сильно будет нагреваться, а если рядом близко поставите, он прям надуглится. Говорят, что нельзя допускать, чтобы на стекло попала вода. То есть зайдете там в одежде, в снегу там зимой, да, возле печки, вот не надо ею трясти, потому что если попадет на горячую капля воды, ну, может быть, это не 100%, может быть, как повезет, но я слышал случаи, что трескается. Вот мой мужик рассказывал, что у друга была такая печь, он открыл пиво возле печи, что-то там попало, и стекло треснуло. Вот. Что делать с печью? Такой есть лайфхак, говорят, что найти старую духовку, советскую, не советскую, старую духовку, короче, ну и вырезать стеклышко, чтобы со стеклышком была там дверца. Вот, вырезать, короче, и вставить, поменять, чтобы вернуть к жизни печь. Ну, дверцу, если только найти еще. Ну, дверцу не знаю, без печи дверцу. Найдете, не найдете. Это, наверное, придется целую печь покупать. Я, короче, дрова для нее не колю даже. То есть, чтобы они там... То есть, я сначала... У меня вот есть несколько категорий дров. У меня есть обрезки от пиломатериалов, там, дощечки, грубо говоря. Ух, блин, горячо как. Вот. Дощечки. То есть я растапливаю дощечками. Разжигаю вообще там щепочками. Потом дощечками растапливаю. Вот. А потом кладу, короче, бревнышки. Бревнышки я без преувеличения кладу вот такие вот. Где-то больше, где-то меньше. Они лезут. Топка хорошая. Не как у ПОВ 57. Что там только вот такие вот дровишки, там 35 сантиметров максимум полезут. Вот. И то, это если вытащить решетку зольную. А если не вытаскивать, то вообще только 20 сантиметров. Здесь все лезет нормально. Я полную топку тут единицы раз когда накладывал. Ну просто опять же, как большие дрова, как большие поленья. То есть ты 2 полена засунул больших, все, топка как бы полная. Вот. Но это типа на ночь. Блин, обжегся. Первый раз обжегся об нее. Вот, мое мнение об этой печи чудесно. Я не говорю про конкретную там модель, марку, понятно, различается толщина стали, различается мощность. Вот, я вот, например, взял с запасом мощность, но я сталкивался и раньше с тем, что вот если помещение перетопишь, если печь мощная, она весь воздух выжжет, и все как бы дышать нечем, ты ее уже никак не сдержишь, она горит, а тебе надо спать, и ты открыл дверь, проветрил, закрыл, опять через час дышать нечем, открыл, закрыл, окно, не знаю, открыл, утром печь прогорела, в доме холодно, потому что окно открыл. Вот. Сейчас я разобрался с вентиляциями, сделал вытяжку, блин, приточку. Вот. Но на самом деле все, когда печь работает, все вентиляции, все вентиляционные выходы, они работают как приточка, потому что печь вытягивает, а соответственно, вот вон там вот у меня есть приточный клапан, а там я еще трубу такую вывел прям вверх, потому что приточный клапан, но он не справляется. Вот эта вот херня, я прям канализационную трубу вывел, такую, как второй дымоход такой. Вот. Ее тоже можно будет закрывать в случае чего. Вот. Но пока она не доделана, она еще открыта. Вот. И вот
Так-то она задумана как вытяжка, чтобы типа из нее выходил воздух, вот этот переработанный, чтобы, ну, обновлялся все равно воздух в помещении. Но подносишь руку и чувствуешь, как он заходит, прохладный воздух, потому что печь вытягивает, соответственно, там она забирает воздух. Конечно, смотрите, на толщину стали, там, на ее мощность, на такие параметры, но вот вообще лучше, он как разгорается там, лучше нее, только, блин, наверное, уже, ну, всякие голландки, русские печи. Вот. У меня как бы домик небольшой, домик каркасный. Я мечтал, конечно, выложить печь, и, может быть, когда-нибудь я выложу где-нибудь, чтобы выпекать в ней хлеб, короче. Вот. Но здесь и так нужно все. С этой ты сколько возился печью, ее там подключением, так сказать. И все, а уж пока все строил, короче, не до этого. Вот. Сейчас думаю просто где-нибудь на улице сделать печь, чтобы в ней, короче, можно было готовить. Кто-то скажет, зачем тебе печь? Есть электричество. Да, электричество есть. 15 киловатт, господа. Но, тем не менее, я предпочитаю живой огонь, живое тепло. Кто знает, когда тебя вот обволакивает вот это тепло живого огня, вот, это не сравнится ни с какими, блин, электрообогревателями, которые, блин, еще и электромагнитное поле создают. Вот это вот. Мы не для этого на природу уезжаем подальше от людей. Мыши, блин, скребутся. Подальше от людей, где, ну, ты на гектары, ты, можно сказать, один, где никого вокруг нет, где заснеженные поля сейчас. Вот, не для того, чтобы окружить себя микроволновками, блин, компьютерами, проводами, электричеством. Да, и, конечно, там вскипятить чайник электрический удобно. Такая возможность существует у меня. Включить свет существует возможность. Вот. Дровами топиться, наверное, даже дороже, чем электричеством, хотя я сам дрова заготавливаю, не покупаю, нафиг надо. Сейчас кубометр дров, блин, почти 5000 стоит. Ну, от 3,5, самое дешевое от 3,5. Плюс еще там доставка какая-то. Я даже ни разу в жизни не заказывал. Я всегда дрова заготавливаю сам. Вот, конечно, металл прогорит, блин. Я даже, ну, сколько раз я видел печи вот, советских времен, ну, всякие уличные там уже прогорели. Где там металл с запасом делался. Люди там себе делали из какого-нибудь там заводского металла качественного, не того, из которого сейчас он все делают. Вот. Да, все прогорает, всему есть предел, и человек не вечен, ничего не вечно. Вот. Ну, конечно, русская печь, я не знаю, чтобы у кого-то прогорела, она, конечно, будет служить, ее чугунные элементы будут служить. Как правило, они переживают, можно сказать, дом, ну, не считая того, что уже когда дом перестает жить, то печь приходят такие мародеры, кто печи разбирают. Ладно, мы тут с вами на лирические отступления переключились. Покрашено тоже качественно. Вот, честно говоря, я эту печь брал немного бэушной. Вот, немного она была БУ. Вот, но хорошо она сохранилась, нужно сказать, то есть не очень активно ее эксплуатировали. Вообще мне сказал как бы владелец, что он ее там эксплуатировал несколько раз. Не знаю, правда, не знаю, нет, но явно очень щадяще она эксплуатировалась. Вот, поэтому надеюсь, что запас прочности у нее имеется, и имеется хороший. Я даже думал ее сначала там, да, где-то зачистить, где-то подкрасить там термостойкой краской. Никакой необходимости в этом нет. Абсолютно пока что. Когда возникнет, тогда обязательно займусь. Есть мысль обложить кирпичом ее, чтобы теплоаккумуляция была еще мощнее. Но это надо грамотно сделать, вот, чтобы
Вот я, например, знаю, если дымоход обложить кирпичом, насколько мне известно, он будет сильнее все-таки прогорать. Вот, хотя, казалось бы, ну, потому что, видать, температура все-таки увеличивается, когда сначала прогреются кирпичи, там, да, вот, но когда они какое-то время займет, но когда они прогреются, то в итоге температура внутри дымохода будет еще выше, и дымоход будет, конечно, активнее изнашиваться. Поэтому вот дымоход было бы, да, интересно обложить, ну, чтобы, представьте, такая батарея будет, такое теплоаккумуляционные свойства какие. Вот, но, ну, и тут не очень устойчиво вот это все будет. А вот по низу где-то, вот, думаю, можно обложить вот это вот, например, все нагревается здесь, вот до сюда. Может быть, зазорчиком кирпичи сделать, чтобы конвекция воздуха была, и все равно этот воздух нагревал кирпичи. И то есть после того, как печь поработала, даже уже все перестало гореть, все равно еще кирпичи набрали там, конечно, за день, за два они наберут. Но, грубо говоря, на третий день ты можешь, наверное, печь даже и уже не топить, потому что, ну, как я вот предполагаю, потому что кирпичи наберут тепло и будут его тоже отдавать. Вот. Все вопросы можете задавать в комментариях. С удовольствием поделюсь своими впечатлениями. Какие-то моменты не раскрыл, какие-то моменты, может быть, еще раскроются в ходе. Вот. Ваше мнение, ваш личный какой-то опыт делитесь. Вот. И подписывайтесь на канал. Канал у меня о чем? О жизни на природе. Хожу на рыбалку, строю поместье. Всех жду на своем канале. До новых встреч, господа. Господа, уже предвижу комментарии, что снял в темноте, нифига ничего не видно. Что там за печь вообще? Есть ли печь? Вот, сейчас посветлее. Сейчас я вам все покажу. Так. Само собой, прошу прощения за беспорядок. Вот так вот выглядит печка. Дымоход. Если будет интересно, отдельный ролик. Стекло закопченное, потому что работало на закрытой задвижке. Вот так поддувало закрываем, так поддувало открываем. Зольник, отдел для дров. Здесь вот такой ограничитель, он съемный, чтобы дровишки не упадали. Вот здесь можно, как говорил, что-то греть. Тяга, как видите, ого-го.